Всех приветствую, друзья, на своем канале, на связи Ряпосов Александр. Немножко решил, в общем, в свой канал добавить житейской такой деревенской мудрости и вспомнил, наверное, важную тему, как растопить камин, баню, печь и так далее. В общем, хочу поделиться своим опытом, своим примером, как меня еще учил мой дед, наверное, чтобы растопить камин, там, баню с одной спички. Я сейчас покажу свой пример. Оценивайте это видео, подписывайтесь на канал. Я думаю, что в дальнейшем также буду какую-то такую немножко деревенскую тему, житейскую мудрость продвигать. Я думаю, что буду полезен всем. Давайте, приятного просмотра, погнали. Сегодня на примере решили мы растопить баньку, в общем, и сложили уже дрова туда. Я хочу показать, каким именно образом лучше всего растоплять печь. То есть немаловажный момент. Закрываем сразу печь, потому что есть такое понятие тяги. То есть смотрим, каким образом используем мы березовые дрова. Они у нас с берестиной. И я всегда выкладываю, получается, выкладываю дрова таким образом, что берестиной вовнутрь, то есть они как полукругом у меня получается. И вот сюда мы сейчас с вами положим кусок нашей бересты и, в общем, таким образом растопим нашу баньку. Сейчас покажу. Смотрите, то есть дрова у нас выкладывается именно как-то полукругом, чтобы захват берестины был здесь, чтобы здесь, допустим, чтобы у нас 2-3 полежка сразу, лучше 3, обхватились огоньками, то есть, а тяга потом уже растопит этот камин как следует. Все, мы подожгли спичку, получается, и затапливаем нашу берестину в первую очередь. Далее она уже переходит дальше на другую берестину. И как эффектом домино получается, подгорает, поджигает следующее. И все, вот этот костерок у нас разгорается тихонечко. Потом нам нужно закрыть дверцу. Все, тягой пошло. Немаловажный момент, говорил, что нужно закрыть дверь, потому что если открыть дверь, как бы тяга создается меньше, и, соответственно, огонь у нас не так эффективно начинает разгораться. А так у нас это закрыто, дверца закрыта, у нас прямая труба получается, тяга отличная. И самый важный еще момент хотел сказать, что очень плотно не нужно дрова между собой складывать, чтобы были продухи, чтобы именно тяга продувала все дрова, так скажем. И все это у нас замечательно разгорелось. Вот такой вот лайфхак. Наша банька топится. Скоро пойдем париться. И все у нас будет отлично. Я думаю, что лайфхак был вам полезен. Ставьте, оценивайте это видео. И всем увидимся. Пока-пока.